Добрый день. Вот зашла сюда, насколько возможно зайти, в лес тропинки. Конец февраля. Вот такой пасмурный день сегодня. Такой вид у нас в лесу. Вот там деревья. Так, переступить надо. Ели такие. Поваленное бревно в снегу. А здесь, посмотрите-ка, цветочки. Цветочки, цветочки, цветочки. Я думаю, что здесь лиса гуляла. Вот туда они идут дальше. К дереву она мышковала, видимо, здесь. Вот такая у нас картинка. Деревья. Вот пасмурно, жаль, что очень пасмурно. Если повернуться сюда, в эту сторону, там у нас тропинка. Давайте на ней. Вот это я прошла. Мои шаги. Шагала здесь. Вот, будем. И вот вид туда на тропинку. Вот. А здесь вот видите, какой ряд посаженный ели. И вот такой рядочек тянется дальше. Ну что ж, завтра 1 марта. Весна, говорят, не за горами. Приятного просмотра. Всем пока-пока.